В жопу въехал. Нас какой-то скоро высадили. Ёбаный. Ой-ой-ой. Ждать никто не хочет. Тоже порог. О, блядь. Так, у мене на глазах аварія произошла, давай перезвоним. Ох, красавец. Блядь. Идиота. Нихера ты понял, блядь. Ёб твою медь. Ого. А что с ним произошло? Гольфов. Да, в принципе, например, американские рынки падали, начиная там с конца 2007, а мы в 2008 еще смогли показать новые максимумы, так что вполне возможно. Что там? Да ну нахуй. Останавливайся быстрее.
Джип обогнал, опрокинулся. Девушка, надо посмотреть, если пострадавший. Стой! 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 Мать твою, идите! Авария! Надо выезжать отсюда сейчас. Выезжаем туда. Ах ты, сволочь! Бля. Так, я свидетель. Хорошо, хорошо. Ёбаный в рот, блядь! Ёбаный в рот, блядь! Ну пока у нас все нормально, да? Вы превышаете допустимую скорость. И за все слабо и останутся в песнях. Я себе, блядь! Нахуй! Ёб твою мать! Вон он, через 39 километров. Дружок. Твою ж мать, дебила, кусок! Дятел.
хочет... Поворачивай, уходи. Там пустой он, без водителя. Вон водитель бежит. Заебись. Хуею, бля. Ой. Вот собака, блядь.